Доброе утро, ребята! Меня зовут Гульнара Муратовна, и с сегодняшнего дня я ваш новый классный руководитель. Интересно, а насколько она строгая? Да какая разница, все равно через месяц уволится, как в прошлое. Можете не шептаться, я вас все равно слышу. И да, надеюсь задержаться здесь подольше. Сегодня у меня для вас необычное задание. В течение недели каждый из вас должен совершить добрый поступок и рассказать об этом классу. Это обязательно? Разумеется, только это не для оценок, а для жизни. А если я не знаю, что сделать? Ничего страшного, добрые дела бывают разные. Иногда даже просто улыбка может изменить чей-то день. А если не хочется? Ну, значит, будет интересный вызов для тебя. Ладно, не буду вас мучить. Урок продолжаем по расписанию, но над заданием подумайте. В пятницу будем подводить итоги. Ну что, кто-то уже придумал, какое доброе дело сделать? Честно, мне кажется, это лишним. Я слишком занята подготовкой к олимпиадам, учебой. Да, согласен, какая-то детская игра. А может, это не так уж и плохо. Вообще делать добро – это нормально. О, началось. Ты что, благотворитель? Ладно, не ругайтесь. Хотя задание и правда странное. Может, просто придумать и наврать? А смысл? Это не так уж это и сложно. Да, ну давай тогда удиви нас чем-нибудь. Добрые дела. Но если будешь говорить с людьми, как сделать добро? Может, я кого-то угощу конфетой? Будешь считаться? Ага, тогда я коту дам сосиску, все, задание выполнено. Как будто мне и так забот мало. Может, стоит попробовать? Почему мне так страшно? Даже просто сказать кому-то доброе слово. Наверное, мне не справиться. Добрые дела? Ерунда какая-то. Да ну, глупости. Тимур, ты хоть уроки сделал? Скоро. Вечно ты все откладываешь. Может, сделать что-нибудь веселое, а не скучное? Вдруг в этом есть смысл? Рустем, научи меня играть в монополию. Хорошо. Делать добрые дела, когда ты делаешь постоянно что-то для других, не вижу смысла. Хорошо, ребята, на сегодня все. Не забывайте разминку дома. Ну вот, неудивительно. С тобой все нормально. Может, это действительно что-то важное? Доброе утро. Как настроение? Ну что, как успехи с добрыми делами? Я понимаю, нелегко, но не переживайте, у вас есть еще несколько дней. Ребята, извините, можно мне учебник, который свой потерял? Возьми пока мой, я потом у учителя спрошу. Все, молодец, Дана.
Ну что, Дана, теперь ты у нас героиня? Перестань. Доброта у нее проявилась. А тебе слабо? Мне? Да я просто жду подходящего момента. Может быть, помогать не только знакомым? Вот еще один герой. Ты что тут завис? Это твое. О, спасибо большое. Ого, а ты молодец. Спешу, времени нет. Давайте я вам помогу. Спасибо, солнышко. Сейчас в наше время не так часто встретишь вежливых детей. Спасибо тебе. Что если... Почему плачешь? Я потерял брата. Брат мне сказал тут подождать, а сам не пришел. Давайте я помогу ему найти. Ладно. Кто-то вообще понял, для чего эта учительница дала нам такое задание? Наверное, она хочет, чтобы мы стали лучше. Ты это всерьез? Нет, ну, наверное, в этом и есть смысл. А сегодня я помогла одному мальчику. Ты? Вот это ты даешь. Хорошая работа. Ты все в порядке? Да, просто не важно.
Если что-то случилось, ты можешь мне рассказать. Сегодня мой день рождения, меня даже никто не вспомнил. Тогда с днем рождения. Не грусти, все будет хорошо. Сегодня какой-то тихий. Ты все еще думаешь о том, как быть хорошим парнем? Не знаю, просто странное чувство. Какое? Когда я вернул тот кошелек, это было приятно, но я не понял, почему. Может быть, ты сделал что-то нормальное? Все нормально? Старайся в следующий раз держать руки перед собой, тогда будет легче ловить. Хорошо. Ну все, теперь ты у нас официально защитник слабых. Рустем, ты чего всегда так убегаешь? Может, пойдем вместе? Я спешу домой. Ты всегда так говоришь. Я узнала то, что у тебя есть младшие братья. 2 младших брата. Я за ними слежу, пока родителей дома нет. Спасибо за утро. Что? Ты единственная, кто мне поздравил с днем рождения. Наверное, я просто знаю, как это, когда тебя никто не замечает. Ну, давай, до завтра. До завтра. Но герой, как это быть хорошим парнем? Честно? Странно. Тебе нравится, да? Я не сказал, что нравится. Алишер! Говорят, ты за младших заступаешься, да? С чего вдруг? Не строй себя! Мы вчера видели, как ты мелкому помогал. Ой, какие страшные новости, прямо сенсация. Ты не боишься свою репутацию потерять? А если не боюсь? Решай сам. Ну, герой, что дальше? Братик, а ты что-нибудь нам принес? Только не ссорьтесь. Дверь была открыта. Я просто подумала, что ты не так часто можешь позволить себе сладости. Спасибо огромное.
тоже решила сегодня прийти пораньше. Понимаешь, сегодня ведь мы должны говорить о добрых поступках, а я даже не знаю, что рассказать. Ну ты же умная, уверенная. У тебя наверняка есть что рассказать. Умная, да. Уверенная, не совсем. Дамы, вы не поверите, урок еще не начался, а я уже успел спасти целых 2 жизни. Вытащил хлеб из мусорки и накормил голубей. Ну почему ты сразу угадываешь? Ну что, защититель слабаков, готов свою слезливую историю рассказывать, а? Слушай, а может ты волонтером устроишься, а? Будешь всем помогать. Все официально. А может тебе перестать цепляться ко мне? Как грозно. Страшно стало. Не трать силы. А, ну да, ты теперь не один. Тебя есть кто защитит. Ну что, ребята, настало время подводить итоги. Как оказалось, добрые поступки не так легко совершать, да? Хорошо. Так, кто хочет начать? Я. Угу, Тимур, давай. Внимание, история о том, как я буквально спас жизни. Голубей! Интересно, хорошо. Так, кто следующий? Дана, давай тебя послушаем. Я долго думала. Вначале мне казалось, что я просто не успеваю делать добрые поступки. Я слишком занята уроками, подготовкой к Олимпиаде. Но потом я поняла, что добрые поступки – это не такое большое дело. Иногда можно просто поддержать человека в трудную минуту. Поэтому я благодарна тем, кто поддержал меня. Очень хороший вывод, Дана, молодец. Садись. Так, кто хочет быть следующим? Айжан, давай, слушаем тебя. Я никогда не была общительной. Мне трудно говорить с людьми. Иногда мне даже трудно сказать привет. Поэтому мой добрый поступок может показаться мелочью. Я просто помогла одной девочке, когда она не могла разобраться с заданием. Но для меня это было очень трудно, потому что мне пришлось заговорить первой. Угу. Спасибо, Айжан, очень хорошо. Так, а теперь... Ну, я не особо планировал рассказывать, но раз уж тут все такие честные, я помог одному пацану, когда на него наехали старшие. Я не люблю, когда сильно обижают слабых. А еще я понял, что не всегда стоит делать вид, будто тебе на всех плевать. Я все. Спасибо, Алишер. Так, ну что, ребята, как вам такой эксперимент? Это было полезно. Отлично, рада слышать. Значит, у нас был хороший урок. А теперь перемена. Ура! Да!